Друзья, всем привет! Сегодня хочу вам показать пару годных и по традиции простых самоделок, а точнее довольно полезных насадок для дрели из остатков пластиковых, а точнее полипропиленовых труб. Итак, начнем. Для первой самоделки нам понадобится полипропиленовая труба произвольного диаметра, у меня она 25 мм, и вот такая железная трубка. Наружный диаметр 10 мм, а внутренний около 9. Как бы это смешно не звучало, но я иду к торцовке пилить пластиковую трубу под 50 градусов. Далее перехожу к сверлильному и фиксирую трубу в тисках. После делаю отверстие под углом, как на видео. Теперь от железной трубки надо отпилить маленький кусочек. Ну и напоследок все собираем. Для этого я взял какой-то эпоксидный клей и приклеил железную трубку к пластиковой трубе. Готово. Только отрежу, на мой взгляд, лишнее от трубы и будем испытывать. Теперь идем к стене, берем нашу насадку и снизу прикрепляем какой-либо пакетик. У меня как раз, кстати, нашелся вот такой зип. Надеваем и фиксируем. Берем дрель и сверлим отверстие через нашу насадку. И вся пыль попадает в пакетик. Очень удобно, если надо сделать отверстие в стене и не напылить. Как раз жена просила повесить картину. Для следующей самоделки нам понадобится уже два кусочка пластиковых труб, одна 32, другая 20, пару болтов и шайб, и шпилька или болт на 14. У меня нашлась шпилька, и от нее надо взять 150 мм, но я взял 170 с запасом. Теперь берем пластиковые трубки и, вставив одну в другую, отпиливаем. Я взял 60 мм. Кстати, трубки друг в друге не должны сильно болтаться, но и слишком туго тоже не должны заходить. Фиксирую ту, что больше в тисочках, размечаю линию и делаю пропил болгаркой. Да, знаю, многим это не понравится, но так быстрее. Шайба не налазит, надо немного доработать. Для этого пойду сверлить отверстие китайским ступенчатым сверлом. Ох, и выручает оно меня часто. Покупал, кстати, на Али. Ссылка будет в описании под видео.
Теперь доработаю шпильку. Сантиметра 4-5 от края надо снять резьбу. Пришел на ум необычный, но вполне рабочий способ. Смотрите сами. Ну что, вроде получилось. Теперь осталось отрезать кусок наждачной бумаги, собрать все воедино и испытать. Такая интересная насадка на дрель получилась. А в роли подопытного сегодня будет выступать кусок бруса. Проверим, как работает наша шлифовальная насадка. Что могу сказать? Вполне рабочий вариант. Друзья, на сегодня это все. Надеюсь, вам понравилось это видео. Если да, то поставьте лайк и напишите в комментариях, какая насадка вам понравилась больше. Ссылки на разные инструменты и оснастку с AliExpress вы найдете под видео. Это если вам интересно, чем я пользуюсь. А так обязательно подписывайтесь на канал, если еще не подписаны, и жмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые полезные видео. Спасибо вам за просмотр, желаю хорошего настроения и всем пока!